Приветствую. Вещает Цурик. Друзья, скажу сразу, в этом топе, возможно, не будет лучших, по вашему мнению, частей Battlefield, так как помимо сюжета, стрельбы, атмосферы, геймплея и банально ностальгических воспоминаний о том, как раньше было лучше, все-таки основным показателем я брал именно онлайн на 2021 год и актуальность приобретения одной из частей серии Battlefield. Вот именно 3 относительно свежие части по вопросу актуальности покупки мы и разберем, расставив их по топу онлайна и геймплея, вскользь упомянув какие-либо другие части. Но разобью я этот топ по сериям, к примеру, это уже 3-я заключительная серия, речь в которой пойдет о Battlefield 5. Предыдущие ролики вы можете найти в описании под этим видео или щелкнув по аннотации справа вверху. И советую досмотреть данное видео до конца, ведь именно там я подведу итог, стоит ли к покупке данная часть. А пока можешь поддержать меня лайком и подпиской, ведь я точно не стану мусором среди твоих подписок и буду радовать тебя хорошим контентом. Что ж, поехали! Приятного просмотра! Итак, мальчики и девочки, начать хочу с того, что онлайн Battlefield 5 я тестил на протяжении недели. 3 раза в сутки. Утром, вечером и ночью. В общем, ситуация по онлайну очень схожа с Battlefield 1. И отличие абсолютно незначительное. С утра с онлайном все так же, как в Батле 1. 5-6 серверов для игры. Это в 6 утра и так часов до 9. После 9 ситуация стабилизируется и сервера уже хорошо забиты. Так что сомнения по поводу того, что вы не сможете найти себе игру, купив 5-ю часть серии Battlefield, можете смело выкинуть из своей головы. А теперь давайте поговорим, как же оно играется спустя-то 3 года. Тут все не так радужно, как могло бы показаться. Особенно если у вас есть опыт игр Battlefield 4, Battlefield 1 или Bad Company 2. Что я имею в виду? Атмосферу, друзья. Ее практически нет. Но вот абсолютно не чувствуется эта война, этот экшен, а также фан серии батлы, которым она всегда славилась. Играя в эту часть серии, не ощущаешь, что ты в том самом легендарном шутере Battlefield. От слова совсем. К сожалению, объяснить это невозможно, пока вы не опробуете предыдущие части, ту же 4-ку, единицу или Bad Company 2. Это, на мой взгляд, самые топовые части по атмосфере, фану и экшену. Что ж, переходим к следующему пункту – оптимизация игры и баги-лаги. Заметил такое, что при каждой первой дислокации на карту, когда только заходишь на сервер, есть гребаные подгрузки, которые очень бесят. Правда, проходят они буквально секунд через 10-15, но тем не менее наличие таких фризов изрядно портит впечатление от геймплея. Чувствуется сыроватость проекта и сказывается то, что разработчики положили болт на игру, не успев доделать ее до совершенства, которое они обещали нам. В остальном же каких-либо проваливаний сквозь текстуры и прочее я не наблюдал, за исключением этого. Это единственный баг с текстурой, который я увидел за неделю игры. А вот теперь переходим к самому главному. А как я говорил в предыдущих частях, самое главное в шутерах – это, конечно же, реализация стрельбы. Тут я не буду отличаться мнением от большинства других блогеров и скажу то, что заслуживает данная часть серии. Стрельба здесь реализована хорошо, но, как по мне, ТТК на убийство великоват. Но в основном же все отлично. Это вам не Battlefield 1, тут есть и контроль оружия, и адекватная траектория полета пули, что, несомненно, придется по вкусу всем любителям пострелять. Итак, главный вопрос, стоит ли покупать в 2021 году 5-ю часть серии Battlefield? Ответ неоднозначный. Если вы старый поклонник традиционной атмосферной фановой Battlefield, то вам, скорее всего, как и мне, не особо-то и зайдет эта часть. Постоянного веселья в Battlefield 5 нету. Она довольно быстро наскучивает. Всю эту неделю, что я играл в эту часть, меня постоянно терзало желание поиграть в 1-ю или 4-ю часть. Что уже говорит о том, что 5-я батла не особо способна заинтересовать. Но, ребят, давайте будем объективны. Это мое мнение, которое не претендует на истину. Например, один из моих зрителей под видео по Battlefield 1 оставил такой комментарий. И его, например, все более чем устраивает. Так что не нужно воспринимать мои слова как истину в последней инстанции. Дело, конечно же, за вами. Онлайн в 5-й батле действительно самый большой.
но не настолько, чтобы не обращать внимания на ту же четверку или единицу. Так что, если хотите фана и отличной стрельбы, то вам подойдет четвертая часть. Если хотите фан и великолепной атмосферы, то тут главный лидер Battlefield 1. А вот если хотите что-то среднее по динамике и экшену, но с хорошей стрельбой, то вам Battlefield 5. Ну а на этом все. Старался максимально объективно рассмотреть все части Battlefield в моих топах актуальности покупки, которые, еще раз напоминаю, вы сможете посмотреть, перейдя по ссылкам в описании. С вами был Сурвик, и удачи вам как в жизни, так и на полях виртуальных сражений. И не забудь подписаться на канал, ведь дальше будет еще много всего интересного.